мы сейчас, я думаю, справимся. Ничего себе, я думал, мы не справимся. Да. Как ее теперь туда? Так вот, печка дошла нормально, но вот есть, конечно, повреждения небольшие. Ну как, полиэтиленка повреждена, и тут есть такие небольшие микроцарапинки. Ну, Когда раскроешь? когда раскрою, сниму более все детально и посмотрим. А так, вроде бы как все хорошо, ну, визуально. Все вроде бы нормально доехало. Вот такая тут ручечка пластиковая. Тоже вот она почему-то вылезла из полиэтилена. Ну и упаковка везде более-менее целая. Так, вот здесь штамп. Тут штамп на доске. Все скручено. Вот тоже проштамповано. С каждой стороны. С каждой стороны все в порядке. Вот так вот при помощи Олега затянули печку вот сюда, в гостиную. Пока она будет стоять здесь, так как, ну, как бы логичнее было поставить здесь, но тут у меня листы, и поэтому, ну никак, оно мне будет мешать. Хоть там будет мешать проходу, но ничего не поделаешь. Будет пока так. Со временем она должна будет перейти вот на вот это место. Там труба сверху будет. А для того, чтобы она сюда перешла, мне нужно разобрать кирпичную трубу и установить вот сюда. Пришла интересная посылочка. Ой, тут пролезть надо. Так, посмотрим, что у нас за посылочка. Должны были приехать полметровая двухстенная, ну, двойная труба, утепленная. Вот это вот, по-видимому, она.
Так, вот. Нержавеющий сэндвич. Неожиданно прикольно. Толстая труба, смотрите, заглушена внутри металлом, что утеплитель не высыпется. Так, все, отлично. Это мне нравится. Теперь сейчас посмотрим, что у нас. Один ножичек делал. Вот здесь у нас должна быть еще одна труба. Действительно, еще одна труба. А, вот даже нарисовано что-то полметровая, 2-миллиметровая черная труба. Вот. Все. Труба огонь. Полиэтилен. Все, с этим понятно. Действительно, все отлично. Вот это, ну, не знаю, надо открывать, не надо. Потому что я думаю, что здесь тоже все хорошо. Тут тоже должна быть черная труба. Откроем. Да, все отлично. Запечатано в полиэтилене. Ну, немножко есть тут полиэтилен протерся, но то уже такое мелочи. Все хорошо. И здесь должен быть шигер. Всякие журнальчики. Смотрим, вот переходничок. Приехал отлично. Вот это вот то, что надо. И сам шигер. Все. Вот все. Все доехало хорошо. Отлично доехало. Вот эта штука очень нужная. Все переложено газетами, журналами. Ничего не побилось, ничего не испортилось. Все отлично. Теперь можно будет дождаться еще одну посылочку и начинать монтаж. Вот на этом месте будем монтировать. Как раз для этого мне нужно убрать этот старый дымоход. Я его уберу. Поставим наш камин и погоним туда новый дымоход. Приехала очередная посылочка. Приехали вот трубы. Ну, как бы вроде бы доехало все более-менее хорошо. Такие незначительные повреждения есть. Все находилось на деревянном поддоне, забито досками, но эти доски поломались. Полметровая труба, сэндвич.
Два 45 уголка. Флюгер. И тут всякие еще интересные штучки. Сейчас посмотрим. Что здесь еще нам приехало? Смотрим, что здесь у нас. Так, тут у нас два окапника. Вот, два окапника. Крепление для трубы. Дюбель. Можно было закрепить. Это как раз мы будем крепить там сверху. Усиленный хомут, миллиметровый написано. Растяжка. И переходничок снизу на сэндвич. Берем вот так. Ну, на этой трубе не покажу. Вот так. Заведется и пойдет дальше, куда нам надо. Ну, в общем, я доволен, все в порядке, все хорошо. Все доехало, как я и ожидал, без проблем. Как мы будем собирать эту систему? Вначале мы собираем с черных труб, ну это в дальнейшем вы увидите. Потом вот черная труба, когда оканчивается, там у нас будет полметровая, в нее мы запихиваем вот эту штуку. После этого сюда мы, скорее всего, пропускаем. А, да, вот еще, кстати, забыл еще одну штуку. Сейчас покажу. Вот. Проходка через перекрытие. Да. Такие. Эта проходка состоит из двух частей. Одна часть снизу и другая сверху, просто накрываем ее. Вот такое. И вот что я хотел проверить, пройдет ли да, вполне проходит. Все отлично, так как и задумывалось. В общем, друзья, приехало все, что я заказывал. Все доехало хорошо, все хорошего качества. В дальнейшем мы будем собирать эту систему. Я все вам покажу поближе и расскажу, что для чего, почему я купил вот это, а не какое-нибудь другое. Ну, и вместе мы с вами соберем дымоход и установим наш камин. В дальнейших видео мы с вами разберем нашу печку, распечатаем ее, посмотрим, какая она. Ну, наверное, разожжем, соберем дымоход и посмотрим ее в действии. И всем теперь пока. Встретимся в следующих видео. Нажимайте колокольчик.